Сёма, ты покушал? Заходи. Иди помогать. Нет. Сёме очень нравится персональное место. Сёмочка. Сёма. Ну ладно, ладно. Попросишься. Добрый день, друзья. После распаковки посылки у меня оказалось вот такое количество орхидей, которые стоят на столе. И с ними надо что-то срочно, не срочно, но делать. После распаковки посылки прошло 2 часа. Эти орхидеи могут подождать моего вмешательства или не вмешательства. А вот с этими орхидеями мы сейчас поработаем. Ну, поработаем в каком плане? Мне бы хотелось все эти орхидеи восстановить, если получится, так, чтобы не применять никакой химии, ни стимулирующей, ни корнеобразующей, вообще никакой. Получится это или нет, я сейчас сказать даже не могу. Вот 3 орхидеи в торфяных стаканах. Давайте посмотрим. Посмотрим каждую. И одна орхидея, ну тут понятно, что из горшочка уже все вывалилось, вылетело, высыпалось. Орхидейка маленькая. Ну, давайте с нее и начнем. Посмотрим, что с ней происходит. Один корень, который держится только на тяже. Понятно, что она очень маленькая, она помещается у меня на ладони. Вот этот корень, вот здесь, плотный, но держится он на одном тяже. Вот этот корень совершенно сухой, он держится тоже вот на этом тяже. Есть вот такие засохшие черные пятна на шее. Продолжение вот этого плотного корня тоже сухое. Конечно, орхидея, потерявшая тургор, может быть, здесь ее кто-то погрыз, может быть, это механические повреждения. Пока это все непонятно, на листике есть одно черное пятнышко. Орхидея крошечная. Еще один подросток, на котором написано, что это орхидея красная. Торфяной стакан. Причем торфяной стакан совершенно сухой. Корни. Корни. Сказать, что это корни, это ничего не сказать. Это сухие. Это совершенно сухой веламен. И если там внутри живой тяж, пока тоже непонятно. Что я буду делать вот с этими орхидеями? Конечно, я снимаю торфяной стакан. Может быть, вот, вы знаете, там, по-моему, сейчас окажется один единственный живой корешок. Вот он. Нам повезло. Причем он, может быть, не один. Может быть, нам очень сильно повезет. Когда торфяной стакан такой сухой, снимать его нужно аккуратно, чтобы не повредить оставшиеся корни. Знаете, нам повезло. У нее есть 2 живых корня. И, может быть, нам хватит для восстановления этой орхидеи вот этих 2 корней. Но будем на это надеяться. Старые листики, высохшие, убираем. Вот здесь нужно быть очень аккуратным. Даже я сейчас снимать не буду. Вот этот сухой остаток листа пока не трогаю, потому что его вот в таком состоянии, если снимать, можно оторвать от орхидеи все корни. Пока даже трогать не буду. Положили. Берем следующую орхидею.
Сорт непонятен, но листья более светлые. Но у этой орхидеи нет точки роста. Причем я не могу сказать, что ее полностью нет. Видите, сломан лист. И внутри что-то осталось. Вполне возможно, что вот эта часть останется зеленой, и вот отсюда может пойти новый лист. До этого может пройти много времени. Может орхидея восстановиться и даже начать растить листья из точки роста. Но пока это только мои предположения. Снимаем сухой торфстакан. И смотрим, повезет ли нам в этом случае. Будет ли хоть один корень, на который мы будем надеяться в восстановлении орхидеи. Видимых хороших корней нет. Единственный, который остался плотным, половинка от корня. Здесь все сухо, а здесь есть маленький кусочек корня. Чешуйка от старого листа. И вот здесь я думаю, что я уберу эту чешуйку, не сломав орхидею. Здесь предполагалось, что будет, скорее всего, цветонос, но не получилось. Мне кажется, что вот эти две орхидеи, они чем-то похожи, но, по крайней мере, по листовым пластинам. Всего 2 листика. Ну, о тургоре я даже говорить не буду. Здесь нет никакого тургора. Снимаем торфстаканы и смотрим, что внутри торфстаканов. Причем они потеряли даже не по одному, а по 2, по 3 листа. 1, 2, 3. Может, их никто не купил. Поэтому стояли, засохли. Такое тоже бывает. Не всегда все у продавца раскупают. Сложно снимать сухой торфяной стакан. Можно, конечно, намочить торфстакан, но мне бы хотелось сначала увидеть корни, вообще есть они или нет, а потом уже решать, что дальше делать. Сухой веломен снимается вместе с торфстаканом. Но он и так снимется, даже если мы сейчас его будем опускать в воду. Веломен этот все равно в любом случае снимется. Так, ну похоже, здесь нам совсем не повезло. Здесь нет ни одного корня, хоть сколько-нибудь похожего на живой. Здесь все корни с сухим веломеном. И попробуем с этой орхидеей, если это возможно, снять эти чешуйки. Да, возможно. Снимаем. Так, и вот здесь есть
Еще одна проблема, но, наверное, все-таки мы не обойдемся без каких-либо обработок. И проблема, вы знаете, большая. Я не уверена, что эту орхидею нам удастся спасти. Но пробовать будем спасти все орхидеи. Сейчас покажу эту проблему. Между стволиком орхидеи и самой орхидеей есть такое черное кольцо. Это может быть черная гниль. И если эта гниль пройдет в эти два листика орхидеи, мы ее не спасем. Здесь просто обязательно обработка Максимом. Так что давайте работать с этими орхидеями. Но что бы мне хотелось сделать сразу? Вот эти 4 орхидеи, по ним видно, что поливали их, может быть, 3-4 месяца назад. Так высыхают корни, ну, очень долго у орхидеи, тем более, что там были торфяные стаканы, а торфяные стаканы очень долго остаются влажными. Ну да бог с ними. Как давно их не поливали, так и не поливали. Я хочу сейчас все эти 4 орхидеи поместить в емкость с водой. Так, мы запомним, что это орхидея красная. Во-первых, для того, чтобы не обрезать вот эти тяжи, сейчас они все ломкие, и если я их удалю, восстанавливать нам орхидеи будет нечем. Я хочу все эти 4 орхидеи опустить в воду. Причем вода у меня чистая. Без каких-то добавок, без стимуляторов. Ничего в воде нет. Температура воды 28 градусов. И все 4 орхидеи я опускаю в воду с листиками. Пусть они поплавают. Устицы орхидей от этого не наполнятся. Но корни, сами корни, сами тяжи, может быть, возьмут какую-то влагу. Но может быть. Я не делаю это для восстановления тургора листьев. Нет. Потому что мне хочется эти орхидеи сразу посадить, а для того, чтобы снять этот виламен, лучше его намочить. Пусть поплавают. Вот так. Может быть 30, может быть 40, может быть час. Я буду смотреть по их состоянию. Здесь хотелось бы, чтобы корешки были опущены. Пусть вот так поплавают.